أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Каждый мусульманин Ахмади знает, что 20 февраля в нашей общине является датой пророчества Хазрата Обетованного Мессии об обетованном реформаторе, и в связи с этим в общинах проводятся собрания. «20 февраля будет через 3 дня, однако я счел уместным рассказать об этом сегодня. Это пророчество было о рождении у Хазрата Обетованного Мессии мир ему сына, обладающего многими выдающимися качествами, и которого будет сопровождать особая помощь и поддержка Всевышнего Аллаха. Объявляя об этом пророчестве, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «В первом своем откровении Всевышний Аллах Всемогущий, Всеславный, Милосердный, Святейший, Величайший, Всевластный над всякой вещью, обладающий наивысшим достоинством, имя которого наиболее почитаемо, обратившись ко мне в откровении, изрек: «Я даю тебе знамения милости, согласно тому, о чем ты просил меня. Я слышал твой плач и твои молитвы, и я милосердно принял их, и я сделал твое путешествие Хушия-Арпур и Лудхиану благословенным. Тебе дается знак могущества, милосердия и близости, и тебе даруется знак милости и благодеяния, и тебе даруется ключ победы и успеха. О преуспевающий, мир тебе! Бог сказал тебе это для того, чтобы стремящиеся к жизни были спасены от когтей смерти, и чтобы находящиеся в могилах вышли из них, и чтобы честь ислама и значение слова Аллаха были явлены, и для того, чтобы истина пришла со всеми своими благословениями, и чтобы ложь ушла со всеми своими бедами, и для того, чтобы люди поняли, что я всевластен и делаю, что угодно мне, и чтобы они убедились, что я с тобой, и для того, чтобы все те люди, которые не верят в существование Бога и смотрят на Бога, Его религию, Его книгу и Его пречистого посланника Мухаммада, избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, взглядом отрицания и отвержения, увидели ясное знамение, и чтобы были выявлены грешники. И тебе даруется благовестие о том, что тебе будет дарован красивый и чистый сын, тебе будет дарован непорочный сын. Он будет от твоего семени и твоим потомкам, и продолжателем твоего рода, красивый и чистый мальчик будет твоим гостем. Его имя Анмуэль и Башир. Ему дарована святая душа, и он будет очищен от всякой нечистоты. Он является светом Аллаха. Благословен тот, кто придет от Бога. С ним милость, которая придет вместе с ним. Он будет господином величия, блеска и богатства. Он придет в мир из благословения своей души, подобной душе Иисуса и Духа истины. Он исцелит многих страждущих.
Он является Словом Аллаха, потому что Его милосердие и Его нетерпимость к ширку многобожию направила Его по Своему благородному Слову. Он будет очень умным, мудрым и мягкосердечным и наполнен духовными и мирскими знаниями. И из 3 он сделает 4. Хузур поясняет, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, значение этих слов я не понял. Понедельник, благословенный понедельник, любимый, почтенный и дорогой сын, проявление первого и последнего, проявление истины и величия. Словно Аллах спустился с неба. Его нисхождение будет благословенным, и посредством него будет явлено проявление Божьего величия. Свет идет, свет, который является помазанником Божьего угождения. Мы внушим в него свой дух, и он будет под сенью Бога. Он очень быстро вырастет и станет освободителем пленников. Он станет известен во всех уголках земли, и народы получат у него благословение. И тогда его душа достигнет предела жизни и будет взята на небо. И это дело решено. Одним словом, после этого пророчества, в течение срока, определенного пророчеством, у Хазрата обетованного Мессии мир ему родился сын, которого он назвал Мирза Башируддин Махмуд Ахмад. И Всевышний Аллах даровал ему сан халифа, и по прошествии многих лет Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, получив весть от Бога, объявил, что он является тем обетованным сыном и реформатором, о котором Всевышний Аллах сообщил Хазрату обетованному Мессии мир ему. И этот сын был наполнен Всевышним Богом духовными и мирскими знаниями, и члены общины и другие люди открыто признавали обладание им глубоких знаний. Сейчас я расскажу о некоторых его служениях знанию. Перед тем, как я расскажу об этом, вам следует принять во внимание то, что в детстве он был нездоровым мальчиком, и все его детство прошло в различных болезнях. Он страдал болезнями глаз, и было время, когда один его глаз ослеп. И кроме этого, он не получил никакого светского образования. В одном месте он сам сказал, что он с трудом закончил начальную школу. Тем не менее, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, наполнил его духовными и мирскими знаниями. И Всевышний Аллах посредством его проповедей и выступлений явил такие глубокие знания, которые вызывают удивление у человеческого разума, и он написал такие бесподобные статьи, бесподобность которых признали и другие люди. Я приведу некоторые примеры этого. Перед тем, как привести эти примеры, я хочу представить вашему вниманию краткий обзор его наследия в виде книг, выступлений, статей, проповедей, ответов на вопросы и так далее. Собрание его сочинений, выступлений, книг, статей, лекций и так далее публикуются под названием «Анваруль Улум» – «Свет знаний». И оно будет включать в себя 38 томов. В них будут собраны 1424 его произведения на почти 20 340 страницах. Тафсири Кабир, Тафсири Сагир и другие его толкования Корана будут собраны вместе и опубликованы на 28 735 страницах. Он произнес 1808 пятничных проповедей. Они будут опубликованы на 18 705 страницах. Он также произнес 51 праздничную проповедь по случаю праздника Идуль-Фитр. Они опубликованы на 503 страницах. И он произнес 42 праздничных проповедей по случаю праздника Идуль-Асха, и они опубликованы на 405 страницах. Он произнес 150 проповедей по случаю никаха, обряда бракосочетания. Они опубликованы на 684 страницах. Были собраны и изданы его проповеди на заседаниях Шуры, опубликованы уже 2 тома, и 3-й том готовится к изданию.
Все эти проповеди в общей сложности составили 2131 страницу. В общей сложности его духовное наследие составляет 75 тысяч страниц, и в будущем их станет еще больше. Наш исследовательский центр изучал газеты «Аль-Хакам» и «Аль-Фазл» с 1913 по 1970 год. И они нашли еще несколько его статей и выступлений, которые еще не вошли в его собрание сочинений. Они нашли 55 его статей, 27 выступлений, 143 сессии ответов на вопросы, 222 его изречения под общим названием «Мальфузат-и Маслих-и Мауд» и 131 его письмо. Одним словом, он оставил огромное духовное наследие. Из всего его духовного служения, прежде всего, я расскажу о его служении Корану, его переводам и толкованиям. В своем тафсире Кабир, он дал толкование 59 сур, и он был опубликован в 10 томах на 5907 страницах. Кроме этого, было найдено много других его толкований Корана, которые составляют несколько тысяч страниц, и я надеюсь, что они тоже будут опубликованы. Еще одним его великим делом является идиоматический перевод Корана на язык урду с использованием идиом, эквивалентных арабским идиомам Корана, получивший название Тафсири Сагир. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в конце своей жизни сильно желал, чтобы при его жизни был опубликован его полный идиоматический перевод Корана на язык урду с короткими, но наполненными глубокими знаниями и толкованиями. В 1955 году, после возвращения из Европы, он часто болел, тем не менее, Всевышний Аллах помогал обетованному халифу, да будет доволен им Аллах, посредством Святого Духа, и в 1956 году летом он уехал в район Мари и начал там диктовать перевод Корана, и по милости Всевышнего Аллаха 25 августа 1956 года до наступления молитвы Аср он завершил этот перевод. Он жил в поселении Нахла. Это маленькое поселение в горах, и там чистый воздух. Оно расположено недалеко от Калар-Кахара. Хазрат обетованный реформатор жил там и занимался переводом Корана. После этого его редактировали 3 раза, и после окончательного редактирования 15 ноября 1957 года Тафсири Сагир был опубликован. Хазрат обетованный реформатор в одном месте сказал о Тафсире Сагир: «Я считаю, что до сегодняшнего дня все переводы Священного Корана не уделяли внимания тому, чтобы арабские идиомы Корана были переведены на эквивалентные им идиомы на языке урду. В Тафсире Сагир этому было уделено особое внимание». Хузур поясняет: «Если мы изучим Тафсири Кабир, то увидим, что обетованный реформатор уделил этому особое внимание и в переводе, и в толковании». Далее он сказал: «Огромной милостью Всевышнего Аллаха является то, что Он даровал мне возможность завершить это великое дело в течение короткого времени. И посредством меня, пожилого и слабого человека, Он совершил это великое дело, которое не могли совершить абсолютно здоровые люди. В течение 13 веков жило много здоровых людей, и Всевышний Аллах не дал им возможности совершить это дело, а даровал мне возможность совершить это великое дело. Поистине это является делом Всевышнего Аллаха, и Он дарует возможность тому, кому Он пожелает. По милости Всевышнего Аллаха перевод Корана с суры Аль-Фатиха до суры Ан-Нас завершен. И если мы сравним Тафсири Сагир и Тафсири Кабир, то узнаем, что многие темы, которых нет в Тафсири Кабир, вошли в Тафсири Сагир.
Кроме этого, он совершил еще одно великое дело. Под его руководством было написано толкование Корана на английском языке, которое опубликовано в 5 томах под названием «Толкование Корана в 5 томах». В начале этого толкования Хазрат Обетованный Реформатор сам написал предисловие, содержащее в себе глубокие знания. В этом предисловии Хазрат Обетованный Реформатор написал о том, почему был необходим Коран при наличии других небесных книг. И он также написал о святой жизни посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и о том, как был собран Коран в одну книгу. Одним словом, он необыкновенным и восхитительным образом пролил свет на учение священного Корана, и в конце предисловия Хазрат Обетованный Реформатор поблагодарил своих помощников и написал: «В заключение я хочу выразить свою признательность за его бесценное служение Маульве Шер Али Сахибу, который, несмотря на свое слабое здоровье, посвятил значительную часть своего времени переводу Корана на английский язык. И также я хочу поблагодарить Малика Гуляма Фарида Сахиба, и Хана Бахадира, и покойного Чодри Абдуль Хашим Хана, и Мирзу Башир Ахмада Сахиба за их служение. Они извлекли из моих речей, сочинений и уроков Корана мои толкования и представили их в кратком виде на английском языке. Я хочу также сообщить, что я являюсь учеником Хазрата Маульви Нуруддина, первого халифа обетованного Мессии, и поэтому в моих толкованиях есть многие темы, которым я научился у него. Поэтому в эти толкования войдут толкования Хазрата обетованного Мессии мир ему, первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и мои толкования. Поскольку Всевышний Аллах помазал Хазрата обетованного Мессию мир ему своим духом и даровал ему такие знания, которые необходимы для развития в настоящую эпоху, поэтому я надеюсь, что это толкование послужит исцелению от многих болезней. С его помощью слепые прозреют, и глухие услышат, и немые заговорят, и хромые, и инвалиды пойдут, и ангелы Аллаха будут благословлять темы этого толкования, и оно достигнет своей цели, ради которой оно публикуется. О Аллах, сделай так! Аминь. И до сих пор те люди, которые читают это толкование, и мусульмане, и не мусульмане, хвалят его, и оно оказывает на них большое влияние. Аллама Нияз Фатехпури, который не был мусульманином Ахмади и являлся известным писателем, исследователем и редактором журнала «Нигар», после прочтения Тафсире Кабир в одном письме, адресованном Хазрату Обетованному Реформатору, написал: «В эти дни я читаю 3 тома Тафсире Кабир и глубоко и внимательно изучаю его. Нет никакого сомнения в том, что вы дали толкование Корана под совершенно новым углом зрения. И такого рода толкования Корана еще не было. В этом тафсире гармонично соединились глубина знаний и искусство передачи этих знаний другим. Ваше необъятное море знаний и широкие взгляды и необыкновенная глубина, сила мысли и мудрость, и ваши красивые доводы видны в каждом слове этого тафсира. И я очень сожалею о том, что я до сих пор не знал об этом». Хузур поясняет, это говорит образованный и ученый человек. Далее он написал: «О, если бы я мог видеть все тома вашего тафсира! Вчера, когда я читал ваше толкование суры Худ и узнал ваше мнение о Хазрате Луте и о том, какое отличное от всех толкований вы дали толкование словам «это дочери мои», мое сердце испытало радость, и я не мог удержать себя от того, чтобы не написать вам письмо, и я не в состоянии воздать вам должное за это». Затем в другом письме Аллама Нияз Фатехпури написал: «У меня на виду постоянно находится Тафсире Кабир, и я всегда помню о нем и регулярно читаю его ночью». Каким я его нашел? Это требует подробных объяснений.
Но, по моему мнению, это первый тафсир Священного Корана на языке урду, который может удовлетворить и успокоить человеческий разум. Нет никакого сомнения в том, что изданием этого тафсира Священного Корана ваша община совершила такое высокое служение исламу, что даже ваши враги не могут отрицать этого. И это милость Аллаха. Он дарует ее тому, кому угодно ему. Сайед Мухаммад Азам, мусульманин Ахмади из Хайдарабада, состоял в дружеских отношениях с известным на субконтиненте человеком по имени Наваб Бахадир Джанг Яр Сахиб, который не был мусульманином Ахмади. Мухаммад Азам Сахиб написал о нем, что на своих собраниях он всегда упоминал о Тафсире Сагир и всегда признавал его величие и всегда говорил, что он многое приобрел из его глубоких знаний. Уважаемый Ахтар Уринви Сахиб, имеющий степень магистра и декан факультета языка урду университета в городе Патна, написал об одном событии, связанном с Тафсире Кабир, свидетелем которого он был. Он написал: «Я давал Тафсире Кабир Хазрата второго халифа обетованного Мессии том за томом профессору Абдуль-Манану Бедиль, бывшему декану факультета языка фарси университета в городе Патна и в настоящее время ректора Шабин колледжа в городе Патна. Этот тафсир произвел на него такое сильное впечатление, что несколько томов этого тафсира он дал богословам арабского медресе Шамсуль-Худа в городе Патна. И в один из дней он пригласил нескольких шейхов и спросил их мнение о Тафсире Кабир. Один шейх сказал: «На языке фарси нет ни одного толкования, похожего на него». Профессор Абдуль-Манам спросил: «А что вы думаете о толкованиях на арабском языке?» Шейхи промолчали, а через некоторое время один из них сказал: «В Патне недоступны все толкования на арабском языке». Правильное мнение может появиться только после прочтения всех тафсиров Священного Корана в Египте и Сирии. Профессор Абдуль-Манан упомянул о прежних толкованиях на арабском языке и сказал: «Нет ни одного толкования на любом языке, который был бы равен толкованию Мирзы Махмуда. Попросите прислать вам все современные толкования из Египта и Сирии, прочтите их, и через несколько месяцев мы поговорим об этом». Все ученые арабскому и персидскому языков были ошеломлены этим и ничего не сказали в ответ. Мауляна Абдуль-Маджид Дария Абади, который сам был автором многих книг и редактором журнала Сидики Джадид «Новая правда», по случаю смерти второго халифа обетованного Мессии написал: «В Карачи из новостей я узнал о том, что 8 ноября в Рабве скончался имам Ахмадийской мусульманской общины, и несмотря на то, что он имел другое верование, он всю жизнь посвятил распространению священного Корана и его знаний и проповедованию ислама. Пусть Всевышний Аллах воздаст ему за это, и пусть Всевышний Аллах за его служение отнесется к нему снисходительно. Толкование коранических истин и мудростей, которые он дал, занимает самое высокое и отличное от всех мест». Один известный лидер общины Ахрар по имени Мольви Масхар Али Асхар Сахиб в своей книге «Хауфнак Сазиш. Страшный план» написал, что Мольви Зафар Али сказал: «Ахрари под предлогом противодействия Ахмади совершили много грехов. Поднимая шум против Ахмади, они зарабатывают много денег. Под предлогом противодействия Ахмади они пожирают деньги простых мусульман, которые они зарабатывают своим трудом. Пусть кто-то спросит их, что они сделали для блага мусульман. Какое служение исламу они совершили? Разве они проповедовали когда-нибудь? О последователи общины Ахрар, слушайте внимательно. Вы и ваши помощники не в силах противостоять господину Мирзе Махмуду до судного дня». Мирза Махмуд обладает глубоким знанием Священного Корана. Он обладает знанием Священного Корана, а вы являетесь только кучей пыли.
Есть ли среди вас хотя бы один, кто может прочитать слова Корана? Вы не читали Коран даже во сне. Вы сами не знаете о том, чему вы учите других. И даже ваши ангелы не могут противодействовать Мирзе Махмуду. Мирза Махмуд имеет такую общину, которая по его намеку готова пожертвовать своим имуществом и своими жизнями, в то время как у вас есть только брань и злословие, проклятие на ваше лицемерие. У Мирзы Махмуда есть миссионеры и ученые в каждой области. Он установил свое знамя в каждой стране. कुरान मजीद एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है लिखता है कि कुरान करीम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है ज़िंदगी का कोई शोबा कोई सा गोशा Я не могу удержаться от того, чтобы не сказать правду о том, что если вы хотите противодействовать Мирзе Махмуду, то прежде всего изучайте Коран, готовьте миссионеров, открывайте медресей и проповедуйте ислам в других странах больше, чем Мирза Махмуд. Разве это является благородством бронить и злословить Ахмади? Разве это является проповедованием ислама? Напротив, это является оскорблением ислама. मुतालिब की तशरीह और तफसीर का सिलसिला शुरू हुआ और नज़ूल कुरान से लेकर अब तक और फिर अब तक ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा जिन लोगों ने कुरान फहमी करने के सिलसिले में कोई सा हिस्सा 30 мая 1966 года в газете «Амруз Лахор» были опубликованы комментарии к Тафсире Сагир, в них написано: «Священный Коран является источником наставления для всего человечества. Эта ясная книга указывает человечеству прямой путь в религиозных и в мирских вопросах и ведет к прямому пути заблудших». Хузур сказал: «Пусть сегодняшние богословы поймут, что Священный Коран является совершенным наставлением». ये सिलसिला जारी है और रहेगा इस वक्त तफसीर कहता है आगे फिर तफसीर सगीर के बारे में कि इस वक्त तफसीर सगीर पेश नज़र है ये तफसीर अहमदिया जमात के पेशवा Далее в них написано: Коран является совершенным наставлением, и в жизни не бывает таких моментов, ситуаций и вопросов, когда Священный Коран не мог бы дать нам наставления. Однако для этого необходимо обрести знания о нем. И до тех пор, пока полностью не обретены знания и понимание повелений Всевышнего Аллаха, он, Коран, не может стать наставлением. 19 जून 1966 के अंजुमन हमायत इस्लाम लाहौर और ताज कंपनी लिमिटेड की तरफ से कुरान हकीम की तबात में जो खुश ज़ौक़ी का सबूत दिया Необходимо понимать, какие наставления в нем содержатся. Ради этого и начали делать толкование и разъяснение Священного Корана. И это делается с момента его ниспослания и будет продолжаться до судного дня. Те люди, которые дали толкование и разъяснение Корана, заслуживают благодарности. Толкователи Корана в свое время прилагали усилия для распространения знаний Священного Корана, и по этой причине они являются добродетельными. ये इल्ज़ाम भी है कि जुमला तफसीर मुतकद्दमीन आखिर तक पेश नज़र रखी गई हैं И таким образом толкование Корана стало научной дисциплиной, и было положено начало традиции разъяснения знаний и мудрости Священного Корана, и эта традиция продолжается и будет продолжаться, альхамдулиллях, хвала Аллаху за это. में भी नहीं रख सकता और इनके अपने जो हैं इंसाफ पसंद लोग पुराने लोग Сейчас перед нами лежит Тафсир Сагир, который является результатом усилий духовного лидера Ахмадийской общины покойного Мирзы Башируддина Ахмада Сахиба. Тафсир Сагир – это перевод Корана на язык урду вместе с расположенным рядом с ним арабским текстом, а также с толкованиями и разъяснениями. Язык перевода и толкования общедоступен и понятен. Затем еженедельная газета «Кандель» в своем номере от 19 июня 1966 года написала: «Тот интерес, который проявляют Анджуман Хамаят Ислам Лахор и Taj Company Limited к изданию Священного Корана, заслуживает похвалы». Затем она пишет о Тафсире Сагир. Издание Тафсире Сагир является дополнением к этим духовным усилиям, и Тафсире Сагир является переводом, выполненным благодаря усилиям имама Ахмадийской общины Хазрата Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада. साथ उसका नहायत सही अंग्रेज़ी तर्जुमा हो और तर्जुमे के साथ आयत आयत की तफसीर हो फिर कहता है И перевод, и краткие толкования написаны общедоступным языком и понятны всем,
и каждый в соответствии со своими способностями может пользоваться ими. При переводе и толковании он держал в поле зрения все предыдущие толкования, и это является большим служением исламу. Опубликовать Коран в виде такого красивого издания – все это является огромным служением исламу. Однако сегодня богословы Пакистана говорят, что тафсир Сагир – это искажение Корана, и в Пакистане он находится под запретом. Его запрещают держать даже в домах. В то время как в прошлом их справедливые люди говорили, что тафсир Сагир является бесподобным переводом, и они хвалили его и говорили, что благодаря ему человек может многому научиться. Пусть Всевышний Аллах дарует сегодняшним богословам возможность смотреть взором справедливости. Толкование священного Корана на английском языке, его красноречие и глубокие знания, содержащиеся в нем, оказали также свое влияние на ученых Европы и США, и они написали прекрасные комментарии. К примеру, Артур Джон Арбери, который является востоковедом, пишет: «Этот новый перевод и толкование священного Корана является большим делом. Настоящий том является первым этапом этого выдающегося дела. 15 лет назад богословы-исследователи Ахмадийской общины Кадиана начали это великое дело, которое продолжалось под руководством и при поддержке Хазрата Башируддина Махмуда Ахмада. Это было делом высокого уровня. То есть был издан арабский текст священного Корана, его английский перевод и вместе с ним краткое толкование аятов. В начале есть большое предисловие, которое написал сам Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмад. Потом он подробно рассказал о том, что написано в предисловии, и затем написал: «Если мы представим это дело для ищущих знания в качестве великого дела служения в исламе, то это не будет преувеличением. При подготовке этого толкования на каждом этапе были использованы достоверные книги толкований, словари и исторические книги. Длинный список использованных книг удивляет читателя. При изучении этого толкования мы узнаем, что его составители не только прочитали все толкования, написанные на арабском языке, но и прочитали критические публикации европейских востоковедов. Если мы посмотрим на него с точки зрения перевода, то он выполнен на правильном и хорошем английском языке. В нем также есть ответы на возражения немусульман и есть необходимые критические замечания относительно других религий. Читатель немусульманин, возможно, воспримет это как одностороннюю критику, однако он должен запомнить, что все это написано с чистым намерением и заслуживает внимательного прочтения, и благодаря этому он узнает, почему богобоязненные и знающие мусульмане подвергают критике традиционные верования других религий. Затем доктор Чарльз Бриден, заведующий кафедрой истории и литературы религиоведения Северного Западного университета Астон, США, написал: «Это очень хорошее издание, в нем использован хороший шрифт, который легко читается. В целом, это является достойным дополнением к исламской литературе на английском языке, и мир должен благодарить за это Ахмадийскую общину». Одна христианская газета «Ан-Наср» написала: «Ахмадийская община в США и на европейском континенте осуществляет важное дело в распространении исламской культуры, и это дело продолжается благодаря непрерывной отправке миссионеров и посредством издания литературы и публикаций брошюр, в которых раскрывается превосходство ислама и истинность посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним». Мы очень рады видеть перевод священного Корана на английском языке, который был выполнен под руководством Хазрата Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада.
Этот перевод Священного Корана притягивает к себе и является прохладой для глаз читателя. Этот перевод содержит в себе высокие смыслы. В одной колонке аяты на арабском языке, во второй перевод на английском языке, и внизу даны толкования аятов, в которых читатель может найти подробные ответы на возражения европейских критиков и востоковедов. И также заслуживает упоминания то, что имам Ахмадийской общины Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмад вместе с этим переводом написал книгу «Жизнеописание посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним», и эта книга и перевод Корана являются бесподобными. क्योंकि हर ऐसी मुश्किल जो तमाम इंसानों से ताल्लुक़ रखती है इसका हकीकी हल और इलाज तमाम के तमाम इंसान मिलकर ही कर सकते हैं इसीलिए सबसे Это были некоторые комментарии относительно Тафсире Кабир, Тафсире Сагир и пятитомного толкования Корана на английском языке. इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता А сейчас я расскажу о впечатлениях людей от его выступлений. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, оставил нам духовную сокровищницу в виде выступлений и так далее. И другие люди тоже хвалили эти выступления. И сейчас я расскажу о том, какими были их мнения об этих выступлениях. वो पेश करते हैं और उनसे नया निज़ाम दरियाफ्त किया जाए जो वो मौजूदा निज़ाम के बजाय पेश कर सकते हैं क्योंकि इनका भी Хазрат обетованный реформатор выступил со своей речью перед мусульманами не Ахмади на тему Низам Нау. После публикации этой его речи в переводе на английском языке известный писатель и преподаватель из Египта по имени Аббас Махмуд Аль-Акаб написал свой комментарий в известном литературном журнале «Арисаля». Он пишет: «Изучая эту лекцию, я узнал, что автором этой книги является благородный Мирза Башируддин Махмуд Ахмад. В этой лекции он обратил внимание мира к способам удаления из мира бедности, то есть обратил внимание на то, что для этого необходимо справедливо разделить собранные богатства между всеми людьми и народами. Несомненно, Мирза Башируддин Махмуд Ахмад знает обо всех новых мировых идеологических системах, которые стараются удалить из мира эту беду нищеты. То есть он хорошо знает все аспекты фашизма, нацизма, коммунизма и демократической системы. И вместе с этим он убежден и в том, что все лидеры партии и правители не смогли решить эту проблему, и он утверждает, что для решения этой проблемы нужна духовная сила, ибо всякая проблема, имеющая отношение ко всем людям, решается посредством объединения всех людей. И поэтому тем, что может принести удовлетворение, побудить дух добродетельности и исправления, является вера и убежденность, и мы можем отстраниться от них. И после этого автор этой лекции дал глубокий анализ других религий Индии и мира и предложил способ решения этой проблемы. Это та проблема, на которую мир смотрит взором ненависти. И он, автор, делает это для того, чтобы предложить новую систему вместо существующих систем, поскольку другие религии тоже должны решить эту проблему и удалить эту беду. Однако он не нашел в других религиях решения этой проблемы и привел доводы о том, что только ислам может решить эту проблему. И все прежние народы тоже могли поступать согласно этому, и все нынешние и будущие народы могут поступать согласно исламу. Затем Махмуд Аль-Акаб своими словами передал суть этой лекции. Он написал очень подробно, но я прочитал не все. И далее он написал: автор этой лекции сделал анализ не только с точки зрения религии, но и не допустил никакой неточности в отношении их религии. И особенно глубоко он рассмотрел решение этой проблемы с точки зрения религии. Ибо, как он сказал, только вера и убежденность дает надежду на исправление. И сравнив все религии, все политические и социальные системы, он также доказал, что и практически, и духовно ни одна из них не достигла своих целей. Затем автор этого комментария написал: если призыв, содержащийся в этой лекции, распространить среди жителей Америки и Европы, а также всех жителей Индии и Востока, то эта лекция окажет на них свое влияние. हज़रत अली और हज़रत तलहा और हज़रत ज़ुबैर पर खुफिया रेशा दवानियों का इल्ज़ाम भी बिल्कुल गलत है। ये भी उसमें साबित किया।
अंसार पर जो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो हज़रत उस्मान से नाराज़ थे वो गलत है। Затем он произнес лекцию под названием «Начало разногласий в исламе». И он произнес эту лекцию в Исламском колледже в Лахоре на собрании современного исторического общества. Эта лекция была насыщена знаниями об истории ислама. И услышав эту лекцию, крупные историки почувствовали себя перед ним учениками. Сейчас я расскажу о сути этого исследования Хазрата Обетованного Реформатора. Он доказал, что Хазрат Усман и другие великие сподвижники не были участниками этой смуты. Напротив, их поведение в тот период было очень нравственным. Каждый их шаг был на высоком уровне добродетельности, и мы не можем никого обвинять, ни Хазрата Усмана, ни сподвижников. Ни один сподвижник не был против халифата Хазрата Усмана, и они были преданными ему до конца. И он доказал, что обвинения против сподвижников в том, что они создали смуту против него, являются неправильными. И также неправильным является обвинение в тайных действиях Хазрата Али, Хазрата Зубейра, Хазрата Талха против халифата Хазрата Усмана. Также и все ансары не принимали участие в этой смуте. Он также доказал, что обвинение против ансаров, что они были недовольны Хазратом Усманом, тоже является неверным, поскольку мы видим, что все ансары и их вожди прилагали усилия для того, чтобы удалить эту смуту. Сейчас я представлю вашему вниманию впечатление других людей от этой лекции. Профессор Исламского колледжа в Лахоре Саид Абдуль-Кадир написал: «Мирза Башируддин Махмуд Ахмад является благородным сыном своего благородного отца. Его имя дает достаточные гарантии относительно того, что его речь была очень познавательной. Я тоже немного знаю историю, и я могу с убежденностью сказать, что среди мусульман и немусульман есть мало таких историков, которые глубоко поняли суть разногласий и страшной смуты в период халифата Хазрата Усмана. Однако Мирза Сахиб глубоко понял причину этих разногласий и смуты. Он посредством ясных доводов, описывая последовательность событий, показал, каким смутам подвергался халифат в течение длительного времени. Я думаю, что те, кто интересуется историей ислама, еще не слышали речи с такими сильными доводами. Истина состоит в том, что чем больше человек станет изучать историю эпохи халифата Хазрата Усмана, тем более высоко он оценит эту речь, и эта тема станет для него поучительным примером. Есть много других комментариев, однако из-за недостатка времени невозможно обо всем рассказать. Есть еще одно выступление Хазрата Обетованного Реформатора под названием «Экономическая структура исламского общества». Эту речь он произнес в Ахмадийском общежитии в Лахоре. И он произносил эту речь почти в течение 2,5 часов, и эту речь, кроме мусульман Ахмади, прослушали тысячи образованных людей, и мусульмане, и немусульмане. Они являлись профессорами, преподавателями и студентами Пенджабского университета. И во время его речи преподаватели и другие люди, ищущие знания, и адвокаты записывали его речь. Хазрат Обетованный Реформатор, описывая экономическую структуру ислама, написал: «Таким образом, экономическая структура исламского общества соединяет индивидуальную свободу с государственным контролированием, осуществляемым в необходимой мере. Она предполагает, что государство до определенной степени, вмешиваясь в деятельность личности, в определенной же мере оставляет его свободным в действиях. Свобода действий личности предполагает предоставление ей всех возможностей нажить состояние, за которое ей будет духовно воздано в грядущей жизни, а также оставляет открытым поле здоровой конкуренции в добрых деяниях. Тогда как государственное контролирование призвано защитить бедных от экономического краха, могущего последовать от неумеренной эксплуатации в руках денежных людей. Другими словами, государственный контроль необходим в той мере, в какой он, соответственно, предохраняет человеческое общество от распада. Но там, где духовные нужды и преимущества здоровой конкуренции того требуют, индивидуальная свобода гарантирована полностью. Тем самым уделяется полное внимание добровольной гуманистической деятельности отдельной личности и ее стремлению получить воздаяние в грядущей жизни, что одновременно открывает бесконечные возможности прогресса, движимого силами здоровой конкуренции. В то время государственный контроль в области его применения обеспечивает справедливое и честное отношение к бедным,
дабы их слабость и неспособность защитить свои собственные интересы не привела к тому, что экономическая жизнь общества перешла бы на начало несправедливости и угнетения, отстранив тем самым какую-то часть общества от прогресса и возможностей самовыражения. Хазрат Обетованный Реформатор во второй части своей речи сделал глубокий практический анализ идей коммунизма относительно религии, экономики и политики, и в конце он привел одно великое пророчество из Библии, а также привел пророчество Хазрата Обетованного Мессии мир ему и свои пророчества. Одним словом, эта речь Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, создала смятение в умах людей всех уровней. И эту его речь все присутствующие в течение 2,5 часов слушали так внимательно, словно на их головах сидели птицы, и они боялись их спугнуть. Во время его речи один профессор под впечатлением от этой речи заплакал, и некоторые студенты, которые придерживались коммунистических идей, оставили свой коммунизм и признали правильность исламского социализма. Некоторые магистранты экономического факультета выразили свое желание перевести эту речь на английский язык и раздать ее преподавателям экономического факультета. Это было время британского правления в Индии. В Индии в это время предлагались различные системы для развития и процветания Индии, и было предложено представить эту речь об исламской экономической структуре от лица мусульман. После его великолепной лекции господин Рамчанд Манчанда Лала, председатель этого мероприятия, поделился своими впечатлениями. Он сказал: «Я считаю себя очень счастливым человеком, поскольку имел возможность услышать такую ценную лекцию. И я очень рад тому, что Ахмадийская община развивается, и не просто развивается, а развивается очень успешно». В выступлении, которое вы только что услышали, имам Ахмадийской общины рассказал о новых и очень ценных вещах. Я получил большую пользу от этого выступления. И я считаю, что вы тоже получили много пользы от этой ценной информации и знания. Я очень рад, что на этом собрании присутствовали не только мусульмане, но и не мусульмане. Я ошибался, считая, что ислам заботится только о мусульманах и нисколько не заботится о немусульманах. Однако сегодня, услышав выступление имама Ахмадийской общины, я узнал, что ислам – это учение о равенстве всех людей, и я был очень рад услышать это. Я спрошу у своих немусульманских друзей, в чем состоит проблема, что они не могут оказать честь и уважение такому исламу. Вы в течение 2,5 часов спокойно и внимательно слушали речь Хазрата имама Ахмадийской общины, а если бы здесь присутствовал какой-нибудь европеец, то он удивился бы, что все тихо и спокойно прослушали эту речь. Неужели Индия достигла такого уровня развития? Еще один человек, прослушавший эту лекцию, пишет: большинство присутствующих, прослушав эту лекцию, похвалили ее и сказали, что несмотря на то, что у нас есть разногласия в вере с Мирзой Башируддин Махмуд Ахмад Сахибом, мы не можем отказаться от той истины, что в настоящую эпоху он является наивысшим ученым Индии. Хузур сказал: в действительности Хазрат Обетованный Реформатор таким образом представил глубокие знания Корана относительно экономики и опроверг экономические идеи Европы, что даже не мусульмане признали преимущество ислама в этой области. И те, кто придерживались учения коммунизма, были вынуждены признать его недостатки. Повествуется, что Хазрат Маульви Шер Али Сахиб после этой лекции разговаривал с некоторыми молодыми людьми, не мусульманами Ахмади, и сказал: «Если вы сейчас будете придерживаться учения коммунизма, то горе вам». Я уже рассказал об одном профессоре, который заплакал во время лекции. После лекции преподаватели и студенты выразили свое желание организовать еще одно мероприятие, на котором он сможет выступить еще с одной речью, поскольку из-за нехватки времени он не смог полностью высказать свое мнение относительно всех аспектов, чтобы люди могли обрести знания из этого источника, который ему даровал Всевышний Аллах.
इस्लामिया कॉलेज ने इस्लाम और इश्तराकियत के उन्वान पर अखबार सनराइज लाहौर में इन्होंने एक नोट दिया जिसका कुछ ऐसा ये है Уважаемый Саед Абдуль-Кадир, вице-ректор и декан исторического факультета Исламского колледжа в Лахоре, написал заметки на тему «Ислам и коммунизм» в газете «Sunrise. Восход», и часть этих заметок я привожу здесь. В них написано: «Я имел честь прослушать лекцию главы Ахмадийской общины Хазрата Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада на тему «Экономическая система ислама и коммунизм». Эта лекция, подобно другим его лекциям, содержала в себе мысли и знания, наполненные большим объемом информации и заостряющие мысли человека. Мирза Сахиб обладает способностями, дарованными ему Богом, и он владеет всеми аспектами этой темы». Хузур сказал: «У него не было никакого диплома, и он не проводил никакого исследования, всему его научил Всевышний Аллах. Поэтому его мысли заслуживают того, чтобы мы ценили их и обратили на них внимание». Позднее эта его речь была переведена на различные языки, и, прочитав ее в переводе, и средства массовой информации, и образованные люди хвалили ее. Председатель Высшего трибунала правосудия Испании по имени Джоус Костин, прочитав эту книгу, написал Маульви Караму Илляхи Зафар Сахибу: «Я очень благодарен за ваше письмо и за то, что к нему была приложена прекрасная книга, которая после ее прочтения оказала на меня прекрасное и очень большое впечатление. Я уверяю вас, что Всевышний Бог и в Испании, и в других странах одарит вас успехами. Эта книга в связи с нынешним положением в мире очень актуальна и интересна». После смерти Хазрата обетованного реформатора газета «Рошни Шринагар» от 11 ноября 1965 года выразила свои соболезнования и опубликовала статью, озаглавив ее «Смерть первого председателя Всеиндийского Кашмирского комитета Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада». В ней написано: «Он был блестящим ученым и мыслителем, и по манере речи никто не мог сравниться с ним. Выступая на собраниях, он произнес свои речи, раскрывающие глубокие темы. Экономическая структура исламского общества и исламская новая система. Они изданы в виде книг и получили большую известность и признание. Вы можете узнать о его благородстве и глубоких знаниях из того факта, что председатель Международного суда сэр Зафруллах Хан Сахиб был одним из его последователей. Его сущность является воплощением многих выдающихся качеств. Это очень редкий случай, что в одном человеке воплотилось так много выдающихся качеств. Он является источником светских и духовных знаний». Хузур сказал: «Это является признанием его знаний другими». Далее он сказал: «Он одновременно является всадником и в мыслях, и в действиях. Много своего времени он проводит в поминаниях Аллаха, а на поле действия он является решительным и храбрым командиром. Каждый житель Кашмира от всего сердца благодарит его, потому что он сыграл большую роль в движении за освобождение Кашмира». Это движение было создано в 1931 году, и он был первым председателем Всеиндийского Кашмирского комитета, и благодаря его усилиям это движение получило развитие и известность повсюду. В истории общины очень известна также конференция на Уэмбли, и его книга, которая была прочитана на ней, тоже оказала большое влияние на людей. После окончания доклада свое мнение высказал председатель этой конференции. Он сказал: «Мне не нужно много говорить об этом, но глубина его доклада говорит сама за себя. Я благодарю халифа Мессии от себя и от имени всех слушателей за хороший доклад и прекрасные мысли. Я вижу, что присутствующие здесь люди согласны со мной. Я убежден в том, что я прав в этом, поскольку я являюсь их представителем». Затем, обращаясь к Хузуру, он сказал:
Я поздравляю вас с такой успешной речью. Ваша речь была самой лучшей из всех прочитанных речей. और मुसलमानों के हालात और दलाइल का मुतालिया किया है क्योंकि मैं एक मिशनरी की हैसियत से हिंदुस्तान में रहा हूँ। После доклада еще один человек подошел к Хазрату Обетованному Реформатору и сказал: «Я 30 лет служил в Индии в качестве миссионера и изучал состояние мусульман. Но до этого я нигде не слышал такого прекрасного и наполненного доводами доклада. Ваши мысли, ваши доводы и ваша последовательность изложения оказали на меня очень глубокое влияние. Одним словом, есть еще много подобных комментариев. Как я уже сказал в начале, есть много его проповедей и выступлений на различные темы, и я представил вашему вниманию лишь некоторые из них. 1924 में तकरीबन सीसानी जब यूरोप तशरीफ ले गए तो रास्ते में अरब ममालिक में भी क़याम फरमाया। Я хочу также привести еще один пример из газеты «Фатхуль Араб», Дамаск. В 1924 году Хазрат второй халиф обетованного Мессии совершил поездку в Европу, и в пути он остановился в арабских странах, и в СМИ написали о впечатлениях людей о нем. मुंह पर स्याह कुशादा दाढ़ी रखते हैं। В своем выпуске от 10 августа 1924 года газета «Фатхуль Араб» написала: «Сейчас уважаемый халиф на 40-м году своей жизни носит черную бороду, имеет пшеничный цвет лица, и на его лице отражается его величие и достоинство. И его глаза свидетельствуют о его уме, интеллигентности и необычных знаниях. एक ऐसे शख्स के सामने है जो आपको कबल इसके कि आप उसे समझें खूब समझता है। Когда он стоит в своей белой чалме, вы ощущаете, что вы находитесь перед человеком, который уже все знает о вас, таким умом он обладает. На его лице царит улыбка, и эта улыбка иногда исчезает и иногда появляется. Но большую часть времени он улыбается. И если вы увидите это его состояние, то удивитесь, узнав о том, какое величие и какие глубокие мысли скрыты в его улыбке. उससे हैरान हो जाएंगे। Одним словом, есть много впечатлений о нем других людей, которые имели возможность хотя бы на некоторое время находиться в его обществе. आपकी सोबत में रहने का मौका मिला जिनको Как я уже сказал, я собрал много материалов о нем. सोबत में रहने का मौका Но по причине нехватки времени я рассказал лишь суть воспоминаний о нем. Все качества, о которых Всевышний Аллах рассказал в пророчестве об обетованном сыне, обетованного Мессии, получили свое воплощение в личности Хазрата Мирзы Башруддина Махмуда Ахмада, обетованного реформатора. Ни один крупный ученый не может сравниться с ним в тех знаниях и глубоком понимании сути вещей, которыми его одарил Всевышний Аллах. Его духовное наследие является драгоценной сокровищницей общины. आपको अल्लाह ताला ने Большая часть его проповедей, его выступлений и его статей уже изданы, и остались только некоторые из них, которые скоро будут изданы, и вы должны прочитать их. एक जुमाती खुदाना है। आपके खिताबात खुतबात मज़ामीन Сейчас ведется также работа над переводами его книг. पढ़ना चाहिए। Достаточно большое количество его книг переведено на английский язык. में काम भी खास Изданы пока только его небольшие книги. मुहैया हो जाएगा अंग्रेजी Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность пользоваться его знаниями и его глубоким пониманием сути вещей. Аминь. इस इल्म और फ़ान से फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر